Привет, мои котятки, Стеченька и Леонтий. Глянь, мама, сусыла сама голову утиную. Зайка, как вам? Зайчиш мой, и шейка еще утиная есть, глянь, понюхай. Малыш мой, ну что? Что, за руку меня хочешь хряпнуть? Не надо, маленький мой, нет настроения на кусе. Что, царь, ты че мокрый? Сею хочешь, утина? Уткину шейку хочешь? Без химозы, без всякой. Поэтому прошу любить и жаловать мамины вкусности. Вот так. Нет, не да. Погрызи, покажись хоть. Покажись хоть. Мама грустная, ничего не снимала. А где мои вкусняшечки, да? Мой царек ненаглядный. И скажи, давай сюда. Давай сюда, говорит, я пошел. Царь. Царь и Люнтий. Все остальные спят у нас, короче. Зузеньки, нехорошо до сих пор. Надо завтра полку эту закрыть, помыть хорошенько. Сейчас Миша морозилку моет. Мясо сложить, которое пришло. Вот эти все вкусности, которые я заказала, чтобы сушить. Вот. В общем, такие дела. Не знаю, я, ребят, у меня такая пауза небольшая. Я извиняюсь, конечно, что я вас... Не радую веселыми видео. Вчера вроде настроение чуть поднялось. Ракелька прям почувствовала мое настроение. Пришла такая вся добрая. Шея зашла. Вот, Илюхе прям шея понравилась. Вот им нужно грызть вкусняшки. Голова не очень. Вот, голову не свежую любят, кстати, поковырять. Ну, Стич, что там за потягуньки? Вымазали боску. Зайчишка мой ненаглядный. Ну, давай, мама, тебя подсесет. Подсесет. Солнышко мое. Мое-мое. Что, мой царь? Ты че мокрый? Ты че мокрый? А, кривозубчиков мой. Все пишут, пишут. А где Илюша? Что с Илюшей? Да здесь наш Илюшенька. Дай бог ему здоровья. Слава богу, все... Все остальные хорошо себя чувствуют. Зузука где-то и тут подхватила пневмонию. Сказала, да, да, мой зайчишка. А что ты облизываешься? Ты мне скусать хотел? Нет, не надо сюда. Ну, пожалуйста, ну не надо. Зайчиш мой, кибальчиш. Ты на руки хочешь? А если ты мне лицо покусаешь? И как тогда маме зыть? Как маме зыть тогда? Нет, зая, я не могу на такое пойти. Нет, нет. Все, нет, нет, нет. Нет, зай. Нет. Зай, нет. Нет, нет. Нет, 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 мама сказала. А что ты плакал? Ты за Зузукой скучал. Стиченька вон он скучал. Вот за Зузой кто скучал, так это Стич. А у них с ним любовь. Мальчик на славе ласик. Да, мой красавчик маленький. Илья, жопа мокрая. Вот если ты заболеешь, я тебя убью сама, понял? Лечить я тебя не буду. Жопа мокрая. Не, ну там домики, все дела, красота. Он тут жопу свою мочит. Зай, у тебя жопа сухая, скажи ты ему. Линять, короче, уже начинают. Видите, шерсть сваленная. Сейчас они весной такие некрасивые будут. Красивые, но не так, как сейчас, скажи. Немножко не так. Да, мой сладенький. Да, не почеловать тебе. Хочется твою пипочку. Пипочку вот эту насулечку почеловать. Да. Да, ой, вот так, лас-лас-лас, лас-лас-лас. Блоха мне выбирать не надо, ладно? Ты опасный парень. Чего ты там унюхал уже? Ох, и опасный ты тип. Ой, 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 да посмотрите. Да как за это так, чтоб зайчик облизывал маму? А? Зайчиш мой. Ты мой сладенький. Да, господи, ты как Витя, добренький, да, такой. Ой, смотрите. Ты моя радость, ты маленькая, зайчишка мой. Ой, блохи там у мамы, да. Лишь бы ты маму за косточку не укусила, просто за курточку. А то прокусишь. Ой, доверю, доверю тебе руку свою, да. Зайка мой. Зайчик, умничка такой-такой. Так, чик-чик-чик. Давай. Мама, тебе блоха, вот и маме блоха повыбираюсь. Да? Ой, сладкий. Моя умничка. Ой, да умничка такой. На канате повис.
Хорошо, канат двойной. Толстая зубка помещалась, да? Ой, все, поцеловала мама тебе в нос. Поцеловала в нос вот этот. Ну ты чего расстроился? Чего ты? Солнышко мое. Зоюшка моя.